Здесь готовится место для основания камина. Сюда положена будет гидроизоляция и кирпичи. И будет выходить камин вверх. А гидроизоляция вот распрямляется. Вот так нужно будет завтра выложить. Это пока примерочная, а завтра будет уже кладка. Все готово к подготовке кладочного раствора. Буль-буль-буль. Ну, вот где-то так. Постель делаем. Ну, может быть, слишком много. Часть снимем. Так, кирпич. Ну и так уж, для красоты. Так, смотрим уровень. Чик. Хорошо. Горизонт. Так, смотрим так. Пока нормально. Пока нормально. Смотрим еще раз. Удобно снимать. В целом, да. Продолжаем. Ну и окончание. Сейчас пристучим, проверим. И все. Проверим сейчас шов. И вот так где-то. Первый слой кирпича уложен. Сейчас я вам покажу, как оно выглядит. Дальше будет второй слой. Между ними будет арматурная сетка. И на этом все. А вот армирующая сетка. А вот так выглядит конечный результат. Два слоя полнотелого кирпича. Между ними армирующая сетка. И высота получается от 14 до 15 сантиметров. Превышение. На одном углу 14 где-то с половиной, на другом углу до 16 сантиметров. Просто пол не совсем горизонтальный. И поэтому с одной стороны чуть выше, с другой стороны чуть... Но горизонталь соблюдена. Поверхность горизонтальная. Сегодня завезли камин.
элементы камина положили вот тут в уголочках. Кирпич, дымоход. Но перед тем, как устанавливать камин, необходимо все-таки оштукатурить этот угол, где будет стоять камин. Так как потом, когда он будет возведен, оштукатурить будет крайне проблематично, а если сказать точнее, невозможно. Поэтому сегодня завезен гипс для оштукатуривания, вода, маячки и все. Теперь будем ждать, когда оштукатурят, а уже после него будет укладка, монтаж камина. Прошли одни сутки, и вот теперь как выглядит уголок, в котором будет расположен камин. Сегодня первый день сборки камина Вирма. Вот выглядит он, начало выглядит вот так. Ну и место для сборки. Инструменты, детальки. Ждем продолжения. 30 мая закончили монтаж камина Вирма. Вот выглядит это так. Монтаж дымохода будет сделан позже. Сейчас вы видите установленный проходной элемент, состоящий из вермикулитовой гильзы, теплоизоляции на основе каменной ваты, асбестового картона и металлической оболочки, для того, чтобы излучаемое тепло равномерно распределялось по всей плоскости, по всей поверхности металлической вот этой оболочки. Дальше идет труба. Для экономии поставили оцинкованную снаружи. Выше установлен будет проходной элемент. Пока не стали делать, потому что на улице идет дождь. Это следующий этап. Ждем хорошей погоды. Камин поставили, дымовую трубу поставили, сквозь кровлю прошли. Теперь это выглядит вот так. Сейчас посмотрим, как выглядит это в доме. А в доме это выглядит вот так. Теперь остается только топить. Топить и наслаждаться огнем в камине.